Мы начинаем второй блок нашей Академии Виски с подробного ознакомления со всем, что связано с ячменем. Мы узнаем, какую обработку он проходит и что с ним делают, чтобы в итоге получить вкусное сахаристое сусло. Мы посмотрим на все этапы производства виски, начиная с заготовки ячменя до бутилирования, и расскажем вам о научных тонкостях, которые скрываются за производством скотча. Сегодня у нас в гостях Ричард Лейк, коммерческий директор компании Крипс Молтингс Групп, специализирующийся на заготовке ячменного солода. Исходный материал, который мы используем для производства солода, это ячмень. Вот посмотрите. Ячмень — это тот продукт, с которым работают солодовни, ведь это лучший материал для производства солодового виски. Надо сказать, что винокурни четко оговаривают, что им нужен именно ячменный солод и никакое другое сырье. При производстве купажированного виски чаще всего используют пшеницу и кукурузу. Однако на винокурнях, где работают с медными перегонными кубами, необходим только ячменный солд. Ячмень сам по себе был выбран для производства виски из-за строения зерна, а именно лузги и большого содержания крахмала. Ячменная лузга играет немаловажную роль на этапе затирки солода. А крахмал служит основой для образования спиртов, из которых затем получается виски. Таким образом, чем больше крахмала в ячмене, тем больше спиртов получит в итоге винокурение. Итак, мы получаем зерно, которое должно пройти проверку для дальнейшей обработки, и высушиваем его до влажности 10-12,5% на специальных сушилках для зерна. Затем зерно отправляется на хранение от 2 до 15 месяцев, ведь зерно поступает нам в августе-сентябре, а используется оно в производстве на протяжении всего следующего года, с января по декабрь. Итак, когда мы высушиваем ячмень до влажности 10-12% и храним его в прохладном помещении, мы знаем, что он будет пригоден до того момента, когда мы начнем проращивать его. Если вы хотите узнать больше о секретах дистилляции и обо всем, что связано с шотландским виски, добро пожаловать к нам в Академию виски на сайте thebalvini.com в разделе Warehouse 24 или в блог российского амбассадора The Balvini по адресу thebalvini.com/RussianBlock.